khadi Jashodanandana Brajajana Ranjana Jashodanandana Brajajana Ranjana Jamuna Tira Banachari Jamuna Tira Banachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajana Ranjana Yamuna Tira Banachari Yamuna Tira Banachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Musva Paramahansa Parivrajagacharya Sattare Srismada Харе Кришна, надо на телефоне включить микрофон. Хариболь. Хариболь. Слышно? Да, слышно. Харе Кришна, Вайшнавананда Прабху, вряд ли с микрофоном будет хорошо. Скорее всего, вам ближе телефон нужен будет. Но можно попробовать, но обычно не получается с микрофоном. Теперь как? Теперь Харе как? Кришна. Вайшнавананда Прабху. Харе Да. Кришна. Мои поклоны нижайшие. Микрофон создает какую-то дополнительную акустику. Лучше его отключить совершенно. И через Ага. телефонный микрофон с нами общаться. Хорошо. Там ли лучше слышно? Я понял. Теперь как? Ой, прекрасно. Спасибо Да. огромное. Хариболь. И вам спасибо. Сегодня продолжается Шримад Бхагаватам. ჩვენ Седьмую песню. ვაგრძელებთ შრიმად ბჰაგავატამის მეშვიდე სიმღერას. Называется Хирanyakashipu движет страх Вселенной. Это глава 4. ამ თავს ქვია ჰირანიაკაშიპუში შიშზარს ცემს სამყაროს.
Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Нараянам намаскритям. Нарам чайва нагутамам. Девим Сарасватим Vyasam. Тато Джая Мудирае. Нашта Праешва Падрешу. Нитьям Бхагавата Севая. Бхагавати Уттамашлоке. Бхактир Бхавати Найштики. Шримад Бхагаватам, 7 песен, глава 4, и текст 3 и 4. შრიმად ბაგავატამი მეხუთე სიმღერის მეოთხე თავის მესამე და მეოთხე ლექსი. Здесь очень длинный комментарий, поэтому нам надо побыстрее все читать, чтобы успевать. გრძელი კომენტარი, ამიტომაც სწრაფად უნდა წავაგითხოთ, რომ მოვასწროთ. И я шучу, там всего лишь одно предложение, обе стиха. ხუმრობ, მხოლოდ ერთი წინადადებაა. Наверное, Радhabава Мат специально так делал, чтобы я запутался. ალბათ რატო მატარიმ სპეციალურად გაკეთა ასე რომ დავიბნე. Потому что иногда я, как Хириньякашипу, тоже горжусь со своим знанием. რადგან ზოგჯერ ხირენიაკაშვილსავით ვამაყობ ხოლმე ჩემი ცოდნით. И Радhabава Мат, как Нрисимхадев, пришла и убивает мою гордость. რატო მატარიმ ნრისიმხადევასავით მოვიდა და კლავს ჩემს სიამაყეს. Я это рассказывал, чтобы поднято было настроение, тогда мы гораздо хорошо вспоминаем, что нам рассказывает. ეს განწყობის შესაქმნელად თქვი, მას ამ დროს უფრო უკეთესად ვიხსენებთ რას ვყვებით. Я чуть-чуть расскажу вот этот момент, который мы должны ловить, этот нюанс. მე ცოტას მოვყვები ამ მომენტზე, სად დავიჭიროთ ნიუანსი. Однажды как-то это случилось во время массажа Шрила Прабхупады. პრაბჰუპადის მასაჟის დროს მოხდა ესეთი რამ. Шрутакирти Прабху, его личный слуга, когда массировал, როდესაც შროტაკერტი პრაბჰუს მისი მსახური მასაჟს უკეთებდა შრილა პრაბჰუპადას. это было наверху на веранде в здании. ეს იყო ზემოთ ვერანდაზე შენობაზე. Как-то вдруг внезапно туда поднялся Парамахамса. და უეცრად იქ ავიდა პარამაჰამსა. Парамахамса Прабху, его звали так. პარამაჰამსა პრაბჰუ ერქვა. Они очень тесно дружили с Шрутакиртой. ისინი ძალიან კარგად მეგობრებდნენ შროტაკერტისთან. И Парамахамса Прабху хотел что-то сказать. პარამაჰამსა პრაბჰუს უნდა რაღაცის თქმა. Как-то в такой момент был, он видел, как Шрутакирти Прабху массирует Шрила Прабхупаду, как-то внезапно он начал смеяться. და როდესაც დაინახა შროტაკერტი პრაბჰუ როგორ უკეთებს მასაჟს შრილა პრაბჰუპადას, უეცრად სიცილი დაიწყო. Потому что Шрутакирти Прабху как, удивлением смотрел на него. რადგან შროტაკერტი პრაბჰუ გაოცებული უყურებდა მას. И настолько Парамахамсе было стыдно, он сдержал свой смех. პარამაჰამსას ის იმდენად შერწყვა, რომ შეიკავა თავის სიცილი. Он сдержал, внутри. შეიკავა შიგნით. А Шрутакирти Прабху, смотря на него,
видел, что он хочет смеяться, но не сможет смеяться. შუტაკერტი პროფმულად დაინახა, რომ მას უნდა სიცილი, მაგრამ ვერ ცინის. А происходящим вещам Шрила Прабхупада, еще он не знает, он наслаждается под массажем. და შლა პრაბჰუპადა ამ დროს მასაჟით ტკბებოდა. И настолько было сложно держать смех, и Парамахамса, вдруг вспыхнул его смех снаружи, и он смеялся громче. და უცბად ვეღარ შეიკავა პარამაჰამსამ სიცილი და უცხმამაღლა სიცილი დაიწყო. И Шуртакирти Прабху тоже не сдержался и тоже смеялся. შუტაკერტი პროფმაც ვეღარ შეიკავა თავი და ისიც იცინოდა. И после этого Шрила Прабхупада, видел, что-то происходит здесь, кроме массажа. შლა პროფადამ შემდეგ ნახა, რომ მაგ რაღაც ხდება მასაჟის გარდა. И оглянул и видел, Парамахамса туда пришел, он смеется, Шуртакирти здесь как-то расслабился, смеется. ნახა, რომ პარამაჰამსა მოვიდა ისიც ცინის, შუტაკერტის მოდუნდა და იცინის. И он спросил, что происходит. და კითხა, რა ხდებაო? И они оба не смогли от смеха что-то рассказать. და სიცილისგან ვერც ერთმა ვერ შეძლო რამის მოყოლა. Шрила Прабхупада им сказал: смейтесь, смейтесь, смех это один из ведических культур. აცინის так? Это один из ведической культуры. Это часть ведической культуры. შლა პროფადამ უთხრა იცინეთ სიცილი ვედური კულტურის ერთ-ერთი დიადი ნაწილია. На самом деле, это, да, сейчас вот я буду связать этот рассказ с нашими лекциями. ახლა მე ამ ისტორიას ჩვენს ლექციებს დავუკავშირებ. Теперь переходим к стиху. ახლა ლექსზე გადავიდეთ. Tato Jagama Bhagavan Amoganu Graho Vipu Pujito Sura Varyena Yamana Pracheshwarai. Tato Jagama Bhagavan Amoganu Graho Vipu Pujito Sura Varyena Yamana Pracheshwarai. Дословно перевод Татага, затем Джагама отбыл Бхагаван, могущественная личность, Господь Брахма, Амокха, не напрасная Ануграха, тот благословение которого Випху, верховное существо в этой вселенной, Пуджита, почитаемый Асура Варьена, лучшим из демонов Хиряньякашипу, Суяманага, прославляемый Праджа Ишварайга, Праджа Ишвайрайги, полубогами, правителями разных частей Вселенной. Перевод. Так Господь Брахма, чьи благословения не бывают напрасны, ответил на поклонение Хиряньякашипу, лучшего из демонов, и удалился в свою обитель, прославляемый великими мудрецами и святыми. Я сейчас буду другую тоже прочитать, потом вы будете переводить. Эвам лапхаваро датьо випрат тема маям бапу бхагаватья карат вешам ратурватхам анусмаран. Перевод. Хотя Хиряньякашипу получил от Господа Брахмы желанное благословение и обрел сияющее золотом тело, он помнил о гибели своего брата и все так же ненавидел Господа Вишну. Комментарий. Шрила Прабхупада ки джай. Демон,
Также обрелся все богатства Вселенной, неизменно пылает злобой к верховной личности Бога. თარგმანი მესამე ლექსის. ამის შემდეგ უფალი ბრაჰმა, მარად საიმედო კურთხებათა მომნიჭებელი წავიდა იქიდან, უმაღლესი დემონი ჰირანიაკაშიფუ თაყვანს სცემდა მას, დიადი ბრძენს სწავლუნი და წმინდანები კი ხოტბას ასხამდნენ მას. მეოთხე ლექსი. დემონ ჰირანიაკაშიფუს, რომელსაც უფალმა ბრაჰმამ სასურველი კურთხება უწყალობა და ბრწყინვალე ოქროსფერი სხეული უბოძა, თავისი ძმის სიკვდილით წამითაც არ ავიწყდებოდა და უფალი ვიშნუს მიმართ მტრობას კვლავ გულში მოჰყავდა. კომენტარები. დემონური პიროვნება მაშინაც, როცა ამ სამყაროში უდიდეს სიმდიდრესა და დიდებულებას ეპატრონება, მაინც ღმრთების უზენაესი პიროვნების მტრად რჩება. Hare Krishna. Мы должны знать, что это происходило давным-давно, гораздо давно. ჩვენ დავიცოდოთ, რომ ეს ძალიან უსოვარ დროს ხდებოდა. Это произошло в Сатья-юге. სატიაიუგაში მოხდა ეს. Который, ну, в нашем Манвантаре, да, 7-й Манвантара, ჩვენს მანვანტარაში მეშვიდე მანვანტარა. и по счету Брахми это 28-й Махаюга. ბრაჰმას გამოთვლით ეს არის 22-ე მაჰაიუგა. Этот Махаюга, который 4, когда присоединяешься, это 4 юга, Сатья-юга, 2 пара-юга, Трета-юга, 2 пара-юга и Кали-юга, это 4 юга, 1 Махаюга. ესე იგი 4 იუგა რომ ერთმანეთს ერთდება, სატია ტრეტა დვაპარა და კალი არის მაჰაიუგა. И вот мы находимся в 28-й Махаюга. ჩვენ 22-ე მაჰაიუგაში ვართ. 70, если я не ошибаюсь, 71 Махаюга это 1 Манвантар. თუ არ ვცდები 71 მაჰაიუგა არის ერთი მანვანტარი. А общая вот продолжительность жизни Брахма этот его там 14 Манвантар. ბრაჰმას სიცოცხლის ერთი საერთო ხანგრძლივობა არის 14 მანვანტარი. Да, один день, да. ერთი დღის ხანგრძლივობა ბრაჰმას არის Да, 14 მანვანტარი. и его, извините, пожалуйста, и его ночь тоже продлевается настолько же. და მისი ღამეც იგივენაირად გრძელია. И он живет так 100 лет. ასე ცხოვრობს 100 წელი. А Хираньякашипу пришел, эта история произошла, когда была в Сатья-юге. ეს ისტორია ჰირანიაკაშიფუს შესახებ მოხდა მაშინ, როდესაც სატიაიუგა იყო. В Сатья-юге этот, сейчас я расскажу о том, что такое, ну, вообще, как можно понять демон, что такое демон. ახლა მოვყვები საერთოდ ვინ არის დემონი, როგორ გავიგოთ. Демоническая это натура. დემონური არის ბუნება. Это который мы проявляем свою качество. როდესაც ჩვენ ვავლენთ ჩვენს თვისებებს. Есть божественная натура. არის ღვთაებრივი ბუნება И есть демоническая. და დემონური. Хираньякашипу, он не то, что был какой-то
маленький демон. ირანიკაშვილ ვიღაც პატარა დემონი კი არ იყო? Он был могущественный, очень могущественный. ძალიან ძლევამოსილი იყო. Из истории мы знаем, что он просто его прокляли кумары, и они под этой проклятием они должны действовать. ისტორიიდან ვიცით, რომ ისინი კუმარებმა დაწყევლეს და ამ წყევლის მოქმედებით, ამ წყევლის ქვეშ უწევთ მოქმედება. И здесь просто надо смотреть из разных ракурсов. აქ სხვადასხვა რაკურსით უნდა შევხედოთ. Вот мы как раз будем обсуждать эти разные ракурсы. და ჩვენ ახლა ზუსტად ამ სხვადასხვა რაკურსებს განვიხილავთ. Ну, ачарьи, они говорят об этом своим мнением. აჩარები ამასთან დაკავშირებით თავიანთ აზრებს გამოთქვამენ. Шрила Прабхупада, он говорит про Хираньякашипу. ირანია შილა პრაბჰუპადა ირანიკაშვილზე ამბობს. Хираньякашипу думает, я хозяин всего сущего. ირანიკაშვილ ფიქრობს, მე ვარ ყოველივე არსებულის პატრონი. Демон так думает. დემონი ასე ფიქრობს. А вот нам надо понять, что против этого его собственный сын Прахлад Махарадж, ჩვენ უნდა გავიგოთ, რომ ამის წინააღმდეგ არის მისი საკუთარი ვაჟი პრაჰლადა მაჰარაჯა. отличие от него, он был чистой преданный, то есть, верующий. მისგან განსხვავებით ის იყო წმინდა ერთგული, მორწმუნე. Смотрите, вот стоит два противоположная натура, демоническая и божественная. შეხედეთ, ორი საპირისპირო ბუნება, დემონური და ღვთაებრივი. Я хотел вернуться чуть обратно, который хотел рассказать. Те времена, то есть в Сатья-юге, те, которые обладали демоническими натурами, они жили в разных планетах, а божественные в разных планетах. ვახსენებ იმას, რომ სატიაუგაში დემონური ბუნების ბუნები ცალკე პლანეტებზე იყვნენ და ღვთაებრივი ბუნების ცალკე პლანეტებზე. Между ними всегда была враждебность. მათ შორის ყოველთვის იყო მტრობა. Они напали друг другу. დაესხნენ ერთმანეთს თავს. А в Трета-юге они находились в одном планете, в разных материках. ისინი ტრეტაიუგაში იმყოფებოდნენ ერთ პლანეტაზე, მაგრამ სხვადასხვა ადგილას. В Двапара-юге они находились в одном материке, но в разных телах. და დვაპარაიუგაში ისინი იყვნენ ერთ ოჯახში, მაგრამ სხვადასხვა სხეულებში. А в Кали-юге обе натуры находятся в одном теле. კალიუგაში კი ორივე ბუნება ერთ სხეულშია. Насколько мы живем, находимся в Кали-юге, я ближе к концу вернусь к этому тему. რადგან კალიუგაში ვართ, ბოლოსკენ ამ თემას დავუბრუნდები. Сейчас будем смотреть, обсуждать демонические натуры. ახლა დემონურ ბუნებას განვიხილავთ. Вишванат Чакраварти Такур объясняет про Хираньякашипу, то есть его пост Хираньякашипу, он себе позволяет как Бог. ვიშვანათ ჩაკრავარტი თაკურა ხსნის ირანიკაშვილის პოსტს, რომ ის თაკუთარ თავს ისე თვლებას აძლევს, რომ ღმერთივით მოიქცეს.
на самом деле наше нахождение в этом материальном мире, она вот прикреплена вот в этом контексте. სამში ჩვენი ყოფნა მატერიალურ სამყაროში ამ კონტექსტშია მიმაგრებული. У меня есть один хороший знакомый, друг Нимай Прабху. ერთი კარგი ნაცნობი მეგობარი მყავს ნიმაი პრაბჰუ. Ну, обычно мы обсуждаем духовную тему чаще всего. ხშირად ჩვენ განვიხილავთ ხოლმე სულიერ თემებს. И он материальный мир так описывает. და ის ასე აღწერს სამატერიალურ სამყაროს. Ну, на азербайджанском так звучит. Аллах-хана. აზერბაიჯანულად ასე ჟღერს. Аллах-хана. ალლაჰანა. То есть, где находятся боги, სადაც ღმერთები იმყოფებიან. где находятся боги. სადაც ღმერთები იმყოფებიან. И мы хотим просто быть Богом. და ჩვენ გვინდა უბრალოდ ღმერთი ვიყოთ. Натура Бога означается Пуруша. ღმერთის ბუნება ჰქვია პურუში. Ну, дело в том, что Пуруша, он всего лишь один, საქმე იმაშია, რომ პურუში არის მხოლოდ ერთი. а все остальные просто пракрити. ყველა დანარჩენი კი უბრალოდ პრაკრიტია. Это природа такая. ასეთი ბუნება უბრალოდ. Наше свойство позволяет именно так быть. ჩვენი არსი საშუალებას გვაძლევს ზუსტად ასეთი ვიყოთ. Когда мы пропутаем по местам, ხოლო როდესაც ადგილებს უცვლით ამას, тогда Господь нам дает такую возможность, чтобы мы быть в этом сознании, в котором мы находимся. მაშინ უფალი საშუალებას გვაძლევს ვიყოთ იმ ცნობიერებაში, რაც ვართ. Я сейчас хочу чуть-чуть описывать про сознание. მინდა ცოტა აღწერო ცნობიერებას შესახებ. У сознания есть 3 этапа. ცნობიერებას 3 ეტაპი აქვს. Первый, который он прикасается, его диффузия такая, прикасается по всему нашему телу. პირველი ის არის, რომ ის ეთისება აქვს, რომ მთელ ჩვენს სხეულს ეხება. Который наше тело обладает там 5 материальными качествами, еще тонкими, имеется в виду там ум, разум, ложное эго. ჩვენი სხეული 5 მატერიალურ თვისებას ყოფს ასევე ნატიფებს, ჭკუაგონება და სუეგო. И она на самом деле загрязнена. ის ნამდვილად დაბინძურებულია ჩვენი სხეული. Само материальное тело очень грязно. თავად მატერიალური სხეული ძალიან ბინძური. Если мы его долго не моем, она начинается вонять. კითხავს თუ არ გავურეცხეთ, მაშინ აყროლებას დაიწყებს. Кстати, я хотел такое задавать вопрос. Почему нам надо омыться или делать омовение или чистить с водой, не очищать с водой не с другими каким-то средством? და მინდა ისეთი კითხვა დავსვა, რატომ გვიწევს ჩვენ განბანიმა წყლით და არა სხვა რაიმე საშუალებით? Не другим материальным элементам. სხვა მატერიალური ელემენტებით. Это такое, вопрос такой. Хотелось, чтобы тоже участвовали. ასეთ კითხვას ვსვავთ, მინდა რომ თქვენს შესწრებით დაფიქრდეთ. Если кто-то знает, пускай ответит. აუკითხვა გაიმეორე რა, რა თიბუშანა. რატომ უბანთ ჩვენს სხეულს წყლის ელემენტით და არა სხვა რაიმე ელემენტებით, ცეცხლით, მიწით და ჰაერით? Hare Krishna.
ეს ხლით რო გავბანოთ, კარგად გვეკნება საქმე. Можете повторить? Не понял. Почему мы очищаем свою тело именно с водой, этот как материальный элемент с водой, не с другими? Почему с Да, водой? просто ответ звучал. Очищаем его. Ну, Вы можете повторить ответ? Ну, кто-то если сказал. хорошо. Ну, я хотел еще сказать, тело можно очищать со всеми средствами, в том числе с воздухом, с огнем. მინდოდა მეთქვა რომ სხეული შეიძლება გავწმინდოთ ყველა საშუალებით, მათ შორის ცეცხლით და ჰაერით. Это для этого требуется определенное сознание. ამისთვის საჭიროა გარკვეული ცნობიერება. Настолько у нас обусловленность очень сильная, тесная с материальным миром, იმდენად დიდი განპირობებულება გვაქვს მატერიალურ სამყაროსთან. и как вот этот самый ниже находится земля, ყველაზე დაბლა არის მიწა. и ближе к землю стоит вода. და მიწასთან ახლოს დგას წყალი. Поэтому самый лучший способ омыть, очистить тело с водой. ამიტომაც საუკეთესო საშუალება სხეულის გაწმენდის არის წყლით. Хотя, когда мы осквернены, мы сможем другим средством тоже очистить нашу тело. თუმცა თუ დაბინძურებულები ვართ, შეგვიძლია სხვა საშუალებებითაც გავწმენდოთ სხეულს. И теперь я вернусь в сознание. ახლა ცნობიერებას დავუბრუნდებ. Сознание, когда он очищается постепенно, благодаря именно находясь в саттва-гуне, ცნობიერება როდესაც ესმენდება თანდათანობით იმის წყალობით, რომ სატვაგუნაში იმყოფება, он имеет контакт уже с душой. მას აქვს კონტაქტი უკვე სულთან. А после этого этот третий степень сознания, он уже прикасается с личностью. ამის შემდეგ უკვე ცნობიერება მესამე დონე ეხება პიროვნებას. Вот, когда наше сознание прогрессирует на этом этапе, როცა ჩვენი ცნობიერება ამ ეტაპზე პროგრესირებს, и когда у нас проявляется такое качество, называется эмпатия. მაშინ ესეთი თვისება გვჩნდება, რომელსაც ემპათია ჰქვია. То есть мы сможем стать не мы сами, а другие живые существа. ჩვენ შეგვიძლია გავხდეთ ამ დროს არა ჩვენი თავი, არამედ სხვა ცოცხალი არსებები. Мы именно находимся в его месте. ჩვენ ამ დროს მის ადგილას ვიმყოფებით. Это божественная натура. ეს ღვთაებრივი ბუნება. Есть еще ближе к эмпатию слово симпатия. ემპათიასთან სიტყვა სიმპათიას ახლოა. Человек и его понятия, его сознание и его интересы, может быть, нам понравится. ადამიანის მისი ცნობიერება, ადამიანის ინტერესები შეიძლება მოგვეწონოს. Но мы не станем того человека, мы не ставим себя на его месте. მაგრამ ჩვენ არ ხვდებით ის ადამიანი ჩვენს თავს მის ადგილას არ ვაყენებთ. Мы станем в своем месте, но у нас есть симпатия на него понятие. ჩვენ ჩვენს ადგილზე გვაქვს, მაგრამ სიმპათია გვაქვს მის ხედვასთან მიმართ. А против всего есть именно демоническая натура. და ყველაფრის წინააღმდეგ არის ასევე დემონური
ბუნება. То есть только я. ანუ ვარ მხოლოდ მე. И это пост, который мы находимся, это означает, что я себя считаю Богом. და ეს თანამდებობა, სადაც ჩვენ ვართ, მდგომარეობა აი ითვლება, როდესაც ჩვენ საკუთარ თავს ღმერთად უთვლით. Вот Вишванат Чакраварти Такур в этом контексте описывает Хираньякашипу, что он считает себя Богом. Я Бог. ჟან ჩაკროვარტი ტაკურა ჰირანიკაშიფუს ამ კონტექსტზე თით ხსნის, რომ ის თვლის, რომ მე ვარ ღმერთი. И Джива Госвами, что описывает про Хираньякашипу, он говорит, რას აღწერს ჯივა გუსვამი ჰირანიკაშიფუს შესახებ, ის ამბობს, материальное знание, მატერიალური ცოდნა, аскеза, ასკეზა, политическая сила პოლიტიკური ძალა и мистическая сила. და მისტიკური ძალა. Вот когда именно душа, которая хочет себе уважения, себе почтения, ну, быть Богом, и они имеют вот такую возможность, чтобы показать себя, доказать себя, что он есть Бог. ცოცხალ არსებას თუ აქვს სურვილი, რომ პატივისცემა ჰქონდეთ მათ მიმართ, გააყვანსემდნენ და ღმერთი იყოს, მაშინ მას ეძლევა საშუალება, რომ ისე იყოს, როგორც ღმერთი. Как-то не странно, а Господь никогда себя показывает, что он Бог. რა უცნაურიც არ უნდა იყოს, პალი არასდროს გვიჩვენებს, რომ თვითონ არის ღმერთი. Это только благодаря нам мы сможем понять, что он есть Бог. მხოლოდ ჩვენი წყალობით შეიძლება გავიგოთ, რომ ის არის ღმერთი. Поэтому есть одна фраза, сказал этот Хазрат Али, он был зятом пророка Мухаммеда. მოციქული მუჰამედის სიძემ თქვა ასეთი სიტყვები. Это мусульманская традиция. მუსულმანურ ტრადიციაში. Он говорит, кто себе осознает, он сможет осознавать Бога. ის ამბობს, ვინც საკუთარ თავს აცნობიერებს, მას შეუძლია ღმერთის გაცნობიერება. На самом деле термин, фраза очень простая. ნამდვილად ეს ტერმინი, ფრაზა ძალიან მარტივია, უბრალო. Но понять его почти большинство невозможно. მაგრამ მისი გაგებას უმეტესობისთვის შეუძლებელია. Почему? Потому что нам очень трудно и сложно себя осознать. რატომ? რადგან ჩვენთვის ძალიან რთულია საკუთარი თავის გაცნობიერება. Вот, когда мы осознаем, что мы слуга, тогда возникает вопрос, тогда кто же хозяин? როდესაც ვაცნობიერებთ, რომ ჩვენ მსახური ვართ, კითხვა ჩდება, მაშინ პატრონი ვინ არის? პატრონი. Вот мы, когда на этом вот находимся на этот лад, тогда все находятся, ну, по своим местам. როცა ამ ლადზე ვიმყოფებით, მაშინ ყველაფერი თავის ადგილზე დგება. Поэтому вот мы именно хотим обладать такое качество, чтобы себе доказать, себе показать, что я есть Господь. ამიტომაც ჩვენ გვსურს ესეთ თვისებები ვფლობდეთ, რომ ჩვენ თავს დავამტკიცოთ, მე ვარ უფალი. Ну, на самом деле Господь никогда никому себе не показывает, что Он Бог. Мы всегда находимся в мае. თუმცა სანამ უფალი არასდროს აჩვენებს არავის, რომ თვითონ არის ღმერთი, ჩვენ ყოველთვის მაიაში ვართ. Чтобы видеть Бога, нам надо быть, то есть внутренние глаза. იმისთვის რომ ღმერთი დავინახოთ, შინაგანი თვალები უნდა გქონდეს. Поэтому поводу есть один, ну, классический азербайджанский поэт, Сеид Эзеншервани, он говорит,
კლასიკური აზერბაიჯანელი პოეტი ამასთან დაკავშირებით ამობს. Batın gözümün yok seni görmekte güsuru. То есть это означает, что он обращается к Богу. У меня нету никаких недостатков внутренних глазах, чтобы видеть тебя. ის ამბობს, მე არ მაქვს შინაგანი თვალები, რომ შენ დაგინახო. Поэтому у нас должен быть смиренное состояние, чтобы прийти к этому выводу. ამიტომაც ჩვენ თავმდაბალ მდგომარეობაში უნდა ვიყოთ, რომ ამ დასკვნამდე მივიდეთ. Потому что мы прокрити. რადგან ჩვენ ვართ პრაკრიტი. Мы всегда на что-то нуждаемся. ყოველთვის რაღაც გვჭირდება. Мы всегда ищем какую-то защиту. ჩვენ უნდა დაცვას ვეძებთ. Я про защиту тоже такое более обширно расскажу. დაცვასთან დაკავშირებითაც მოყვები უფრო ფართედ, იმედი მაქვს დროს საშუალებას მოგცემს. Сейчас хочу сказать Рупа Госвами, что говорит про Хираньякашипу. ახლა მინდა ვთქვა რუპა გოსვამი რას ამბობს ჰირანიაკაშიპუზე. Он очень интересный факт открывает. ძალიან საინტერესო ფაქტას ხდის ამასთან დაკავშირებით. Он показывает две фактора. ორ ფაქტორს გვიჩვენებს. Первое – внешние проявления Хираньякашипу. პირველი ჰირანიაკაშიპუს გარეგნული გამოვლინებები. Он как проявляется? Ну, как врагом. ის ვლინდება როგორც მტერი. И второе – его внутреннее состояние. მეორე მისი შინაგანი მდგომარეობა. Он служит Богу. ის ემსახურება ღმერთს. Просто обширно там не написано, каким образом он служит Богу. Ну, я предполагаю, у меня есть два версии. ფართად არ არის აღწერილი როგორ ემსახურება ღმერთს, თუმცა მე ვფიქრობ მაქვს ორი ვერსია. Ну, так или иначе, все живые существа служат Богу. ასე თუ ისე ყველა ცოცხალი არსება ემსახურება ღმერთს. В том числе и Хираньякашипу. მათ შორის ჰირანიაკაშიპუც. Ну, мы же знаем, его изначальный пост, он на Вайкунтхе возле ворот стоит и охраняет. გავიცეთ მისი თავდაპირველი თანამდებობა, რომ ვაიკუნთას კარებთან დგას და იცავს მას. Но второе, которое служба, я больше наклоняюсь к этому, чтобы показать, что Господь, Кришна, Он же из всех самый-самый, Он самый сильный, и таким образом, проявляя свою такую могущественную силу, Хираньякашипу, захватываешь всех миров, вдруг Господь что делает? Его побеждает. მეორე ვერსია კი, რომლისგანაც მე უფრო ვიხრები, არის ის, რომ ჰირანიაკაშიპუს უნდა აჩვენოს ყველას, რამდენად ძლევამოსილია უფალი. ამიტომაც იწყებს დიდი ძალის მიღებას მთელი სამყაროს დაპყრობას, რომ შემდეგ უფლის ძლევამოსილება გამოჩნდეს ამით მას, რომ დაამარცხებს. Теперь я хотел сказать про этого защита. ახლა მინდა დაცვასთან დაკავშირებით ვისაუბრო. Потому что это для нас очень важно. რადგან ეს ჩვენთვის ძალიან მნიშვნელოვანია. И Хираньякашипу не то, что просто Хираньякашипу, сколько там, не знаю, лет назад, он там что-то творил, какой-то истории и так далее. Это просто пример для нас. ჰირანიაკაშიპუ რამდენი 1000 წლის წინ რაღაცას აკეთებდა და მურჩა ესე კი არ არის, ეს ჩვენთვის მაგალითია. У нас то же самое, такой же натура, просто мы очень совсем мизерные, маленькие в сравнении с Хираньякашипу.
ჩვენც იგივე უნება გვაქვს უბრალოდ მიზერული და პატარები ვართ ირანიკაში პლუსთან შედარებით ამ კუთხით. Ну, она у нас есть. მაგრამ ის ჩვენ გვაქვს. И вот даже Хирanyakashipu, такой могущественный демон, он тоже искал себе защиту. ირანიკაში ასეთი ძლევამოსილი დემონი, ისიც კი ეძებდა დაცვას თავისთვის. Здесь просто мы должны делать акцент, для чего нам защита и каким источником мы должны его получить. უბრალოდ აქცენტი უნდა გავაკეთოთ, რა შეგვჭირდება ეს დაცვა და რომელი წყაროდან უნდა მივიღოთ ის. Настолько я слышал более авторитетных источников, что на самом деле эти возглавляющие полубоги, они, у них есть какой-то склонность к имперсонализму. მე უფრო ავტორიტეტული წყაროებისგან მომისმენია, რომ მთავარ ნახევარღმერთებს უფრო მეტად აქვთ მიდრეკილება იმპერსონალიზმისკენ. Ну, если кто-то молится и просит у них что-то, они налево-направо все там дают. ვინმე თუ ლოცულობს და რამეს თხოვს, მარჯვნივ-მარცხნივ ყველაფერს არიგებთ. Но Кришна не дает все, что нам хочется. მაგრამ კრიშნა არ გვაძლევს ყველაფერს, რაც ჩვენ გვინდა. Кришна нам дает только и только бхакти. კრიშნა გვაძლევს მხოლოდ და მხოლოდ ფაქტის. Потому что бхакти – это суть всего. რადგან ფაქტი არის ყველაფრის არსი. Мы, наверняка, мы все знаем про Мишу Прабху, который в нашем ятре. ალბათ ყველა ვიცნობთ მიშა პრაფუს, რომელიც ჩვენს იატრაში. У него есть такой лозунг, я забыл, где-то он писал, не лозунг, короче, он пишет, что я не устану любить тебя. მას ასეთი ლოზუნგი აქვს. მე არ დავიღლები შენი სიყვარულით. На самом деле это очень возвышенная фраза. სინამდვილეში ეს ძალიან ამაღლებული ფრაზა. Даже на этом фразе я вижу на самом деле бхакти. ამ ფრაზაში კი ისლამში მე ფაქტის ხედავ. Вот теперь я вернусь про защиту. Мы имеем 7 видов защиты. დაცვას რომ დაუბრუნდეთ, ჩვენ გვაქვს 7 სახის дачва. Я как раз по этому поводу недавно видел, Бхактивинода Госвами Махарадж рассказал про этого. Про защиту. Бхактивинода Госвами Махараджმა ამასთან დაკავშირებით მოყვა. ცოტა ხნის წინ მოვისმენთ. Почему вот этот Кришна держал на левом руке мизинцев 7 дней полум Говардхан? რატომ ეჭირა 7 დღე კრიშნას მარცხენა ხელის ნეკათიძე говардhanას მთა? Может, кто-то знает? იქნებ ვინმე მიცის? Ну, он защищал жителей Вриндавана. Да, это есть защита. Почему 7 дней? იცავდა, მაგრამ 7 დღე რატო იცავდა? Ну, вы сказали, что у нас 7 защит есть. Да, у нас, да, ближе к этому, правильно. У нас есть 7 источников, которые мы просим защиту. ჩვენ 7 წყარო გვაქვს, რომელსაც ვთხოვთ დაცვას. Эта защита сама по себе на санскрите звучит как ашрая. დაცვა თვითონ სანსკრიტზე ჟღერს როგორც ашрая. Знаем, да, слово тоже есть ашрам, это который нахождение, прибежище, мы там, это ближе к этому слову. არის სიტყვა ашрამი, ხომ ვიცით, სადაც თავშესაფარს ვიღებთ.
И первая защита, это называется Джива Ашрая. პირველი აშრაია, პირველი დაცვა არის ჯივა აშრაი. Мы просим защиту от людей, от, не знаю, от родителей, какой-то, ну, в этом объекте, который просим, чтобы нас защитили. ვითხოვთ დაცვას მეგობრებისგან, მშობლებისგან. В этом категории и друзья, не знаю, муж, президент или кто-то, вот, который мы обращаемся к ним. ამ კატეგორიაში შედის მეგობრები, პრეზიდენტი, Это называется Дживашрая. ჯივა აშრაია ქვია მას. Защиту просим от Джив. ჯივებს ვითხოვთ დაცვას. Вторая это Дева Ашрая. მეორე არის დევა აშრაი. Это мы просим защиту от полубогов. როდესაც ნახევარმართებს ვითხოვთ დაცვას. Хирanyакашипу, о, всемилостивый Брахма, дай мне защиту. რანგაში პამბსო ყოვლად მოწყალე ბრაჰმა მომესი дацу. То же самое мы просим защиту от, не знаю, какой-то космических вещах, про этого астрологию, какой-то планеты, где находится, что и так далее. Ритуал, который нам будет защищать, или мантра нам будет защищать, и так далее. Ну, того подобного. იგივენაირად თხოვთ დაცვას ასტროლოგიურად სხვადასხვა პლანეტების მმართველებს, რაღაც რიტუალებს, რომელი პლანეტასად არის, რიტუალი რა ჩავატაროთ, დავაწყობოთ ეს რომ გაყრული დაცვა მივიღოთ. Это ближе к кармаканде. То есть по карме мы должны вот эту защиту иметь. ეს კარმაკანდასთან ახლოა, კარმით უნდა გქონდეს ეს დაცვა. И третий это Ришашрая. მესამე არის რიშაშრაი. Мы просим про источник, которые мудрецы там, они нас чтобы защитили. Или какой-то наука, чтобы мы получили знания. ბრძენებს თხოვთ დაცვას ან რაღაც მეცნიერებას, რომ ცოდნა მივიღოთ და დავიცვათ თავი. Или наше знание, вот свой интеллект. ჩვენი ცოდნა, ჩვენი ინტელექტი დაგვიცავს. Третий это Питер Ашрая. მესამე არის პიტრი აშრაია. Наверняка вы знаете, это который предки, четвертый. მეოთხე Этот, который наши предки, какой-то дальний, что-то будет нас защищать. როდესაც ჩვენი ადრეული წინაპრები დაგვიცავენ. И бывает даже род какой-то родословный, мы обращаемся, чтобы они как-то защитили нас. ზოგჯერ შეტყვით უთხოვთ წინაპრებს, რომ რაღაცნაირად დაგვიცვათ. И пятое это Бала Ашрая. მეხუთე არის ბალა აშრაია. Это полагается на свою собственную силу, могущество. როდესაც ვენდობით ჩვენ პირად დებამოსილებს. Потом Дана Ашрая. Это шестой, который полагается на своих богатств, на своих средств. შემდეგ არის დანა აშრაია მეექვსე. ჩვენი ქონებით დავუცვათ თავ. სიმდიდრით. На русском слове есть дан. Это дан, который собирается, это деньги, это же дан называется. Скорее всего, это слово тоже от этого. Дана. Дан это от слова дана. რუსულშიც არის ეს სიტყვა дан, ანუ როდესაც აგროვებენ შემოწირულობებს, ფულს აგროვებენ. ეს დიდი ალბათობით სიტყვა დანადან წარმოიქმნება ეს. И седьмое Шарира Ашрая. და მეშვიდე შარირა აშრაი. Полагается на своем теле ум и что-то, короче, все, я როცა ვენდობით ჩვენს სხეულს, ჭკუნვას, буду жить долго. დიდხანს ვიცხოვრებ. Ну, если вы заметили, это происходило все Хирanyакашипу. Он вот
бросит свою защиту, потом на свою силу, потом на свои вот это долголетие и так далее. Ну, все это материалистическая защита. თუ შეამჩნიეთ წინაგაშ უშენებას იყენებდა ეს ყველა მატერიალური დაცვებია. Каким-то образом они защищают, ну, очень ограниченно. რაღაც კუთხით გვიცავენ, მაგრამ ძალიან შეზღუდულად. Представьте, мы болеем, и мы обращаемся к врачу, он ну, пишет рецепт, ходим в аптеку, покупаем лекарства, пьем и лечимся себе. წარმოიდგინეთ, ავად ვართ, მივდივართ ექიმთან, ვიწერს წამალს, ვყიდულობთ და ვიკურნებით. Но дело в том, что Шрила Прабхупада очень часто, почти и в каждом лекции, он объясняет об этом, что этот мир нам дает только страдания. საქმე იმაშია, რომ შრილა პრაბჰუპადა ძალიან ხშირად ხსნის თავის ლექციებში, რომ ეს სამყარო გვაძლევს მხოლოდ წანჯვას. Пока мы находимся здесь, мы только встречаемся с четырьмя неприятностями. Они рождение, болезнь, старость и смерть. სანამ აქ ვართ, მუდმივად უსიამოვნებებს ვეჩეხებით დაბადება, ავადმყოფობა, სიბერი და სიკვდილი. Но поэтому нам надо полностью избавиться от этого. ამიტომაც სრულად უნდა გავთავისუფლდეთ ამისგან. Нам надо единственное иметь прибежище защита, это Господь, то есть Шри Кришна. ერთადერთი თავშესაფარი და დაცვა უნდა გქონდეს უფალი შრი კრიშნა. Но нам не надо забыть, что Кришна и надо прибежище и Кришны, и его предан. მაგრამ არ უნდა დაგვავიწყოს, რომ თავშესაფარი უნდა მივიღოთ კრიშნასთან და მის ერთგულებთანაც. Потому что Кришна сам никогда не бывает. რადგან კრიშნა მარტო არასდროს არის. Он только там, где его преданные. ის მხოლოდ იქ არის, სადაც მისი ერთგულები არის. Поэтому совместная санкиртана движение – это наше единственное прибежище. ამიტომაც ერთობლივი სანკირტანის მოძრაობა არის ჩვენი ერთადერთი თავშესაფარი. Я очень искренне признаю, что я не понимаю Кришну и не узнаю его. ძალიან გულწრფელად ვაღიარებ, რომ მე ვერ ვიგებ კრიშნას და არ ვიცნობ მას. Но я понимаю и знаю тех личностей, которые знают его. მაგრამ მე მესმის და ვიცი ის პიროვნებები, ვინც იციან კრიშნა და ესმით მისი. Поэтому очень важно принять те вещи, которые описываются Гуру Сату Шастра. ამიტომაც ძალიან მნიშვნელოვანია მივიღოთ ის რაღაცები, რაც აღწერილია გურუ სათუ შასტრაში. Вот это понятие нас толкает к Кришне. ეს ცნებები ჩვენ კრიშნასკენ გვიბიძგებს. Ну, пока Хираньякашипу имел демоническую натуру, სანამ ჰირანიკაშვილს დემონური ბუნება ჰქონდა, ему было очень сложно прийти к этому. მისთვის ძალიან რთული იყო ამ აზრამდე მისულიყო. Поэтому он проявляет вот свою злобность к Всевышнему. ამიტომაც ავლენს თავის სიბოროტეს სულთალთან მიმართებაში. И как она должна, вот как зеркало, отражать вот это состояние к нам, чтобы именно не быть таким. საკესავით უნდა დავინახოთ ეს ცნობიერება, რომ ესეთები არ ვიყოთ. Я время уже все, конец, я здесь останавливаюсь, хотя это очень интересная и обширная тема, актуальная тема. აქ გავჩერდები მის მიხედვით, რომ ძალიან საინტერესო ფაქტი და აქტუალური თემაა. Я очень благодарен вам всем, кто здесь присутствует. ყველას მან დიდ მადლობას ვუხდით, ვინც იმყოფებოდა. Если у кого-то есть дополнительные мнения или вопросы, я с удовольствием готов слушать. ვინმეს თუ აქვს დამატებითი აზრი ან შეკითხვები, სიამოვნებით მოვისმენთ.
Харе Кришна, спасибо вам за лекцию, за вот интересно было послушать насчет 7 защит. И вообще, Харе Кришна, спасибо. И я думала, почему мы очищаемся водой. И вот такое пришло в голову, что не знаю, как это с шастрами доказывается, но у меня пришло в голову, что у нас наше тело 70% состоит из воды. И поэтому, наверное, это больше как-то подходит нам. Вода очищает не только снаружи, но и снутри. Когда мы молимся, наша внутренняя вода тоже очищается. И, наверное, вот это из-за того, что у нас 70% вода. Это мое мнение, не знаю. Харе Кришна, спасибо вам. Харе Кришна. Да, это верно. Дело в том, что были ачарьи, которые они даже не молились, они очистили себя с молитвами и так далее. Мы знаем историю такую, которая... Нет, дело в том, что просто когда наше сознание отпущено, да, и ближе к земле, самый вот этот, после земли идет именно вода, она ближе туда, к земле. Она более доступна, чем, допустим, воздух. И таким образом, мы, когда осквернены, мы именно принимаем воду, потому что наше сознание именно находится на этом уровне. И здесь речь идет, вы тоже правильно говорите, не материальной точки зрения, а именно вот этот в духовном плане. Пока вот мы находимся этот, такой, самый низким уровне, нам ближе вода, она более доступна к материи, чем, допустим, другие более тонкие элементы. Можно, звуками, да, это же происходит, когда мы ачаман делаем, звук тоже, тогда колокольчик, это же все очищающий предмет. Они очистят, аура очистит и так далее. Здесь просто играет роль, именно важную роль, именно наше вот это сознание. Сознание само по себе это наша духовная природа, то есть мы душа, и наша природа духовная, и она полностью поглощена сознанием. И когда сознание отделяется от нас, то есть от источника нашего, от души, она уже постепенно вот ходит к материи, глубже к материи. И дело в том, что теперь у нас долг, чтобы его оттуда вытащить наверх, подняться наверх на уровне душа. Я вспомнил об этом, Гурудев рассказывал, что если мы не сможем омываться водой, можно, есть разные виды омовений, можно сделать. Например, можно омываться огнем, используя пепел. И есть еще, можно омываться еще мантрой, это, наверное, более к эфиру связано. Мантра Шана Апаха, если сказать, это очищает и снаружи, и изнутри. Он так говорил. Но самое большое омовение, это когда мы думаем о Кришне, это вообще, это самое сильное, он так сказал. Помню просто, Кришна. Да, ты ჩვენს გადაგვითარგმნე, Харе Кришна. მეც მაინტერესებს ეს თემები. დაიამატაჯიმ რა თქვა, მე რა თქვა და შემდეგ შენ რა თქვა. დაიამატაჯიმ თქვა, რომ წყალთან დაკავშირებითო მე ვიფიქრე, რომ 70% წყლისგან შევდგებით, ალბათ მაგიტომ ვიბანთო წყლით. პრაფუნ თქვა, რომ კი ესეც არის და ასევე ისიც არის, რომ ჩვენ როცა მატერიაში ვიძირებით, მიწა ყველაზე უხეში ელემენტია და წყალი ყველაზე ახლოს მიწის შემდეგ მოდის. ანუ ჩვენთან ყველაზე ახლო არის დანარჩენი, შეიძლება ესეთი ხელმისაწვდომი არ იყოს ჩვენში და მართლაც წყალი როგორც მეც, როგორც შინაგანად, ასე გარეგნულად და მე ვთქვი, რომ გამახსენდა ასევე გოსვამი მაჰარაჯის ლექციის სემინარიდან საუბარი, რომ ის ამბობდა, რომ თუ არა წყალი არ გვაქვს შეგვიძლია სხვადასხვანაირი განბანვა არსებობს, მაგითაც წყლით განბანვა, როცა ფერფლით ვიბანთ, ასევე მანტრით განბანვა არსებობს და ალბათ ეს უფრო ერთერთან არის ელემენტთან კავშირში. შანა აპაჰა მაგალითად, რომელიც გვწმენს
როგორც ფიზიკურად, ასევე შინაგანად, ესე თქვა და ასევე მაგრამ როცა კრიშნაზე ვფიქრობთ, ეს ყველაზე დიდი განბანოა კრიშნაზე ფიქრი. მადლობა. Вишну Шакти Прабху Калинди Матаджи тоже хотят сказать. Да, мы вперед. Devangi Mataji, was that you who wanted to pose a question? Yes, Mataji. Yeah. У нас вопрос хочет задать Деванги Матаджи. Это будет на английском. Yes, we are listening to you. Mataji, today it was mentioned that taking shelter of our ancestors. So, like, since the soul transmigrates from one body to another, how should we understand, like, the continuing relationship with our ancestors? For example, when we offer our respect to their photos or seek their blessings, are we connecting to the same soul who was our ancestor, or is the Pitra referring to something different, like the ancestral realm or the position? Yes, Madhuri, that was the question. Okay, thank you. Значит, вопрос насчет вот защит, которые вы сегодня упоминали, и там одним из компонентов были наши предки. У Деванги Матаджи возник вопрос по этому поводу. Мы знаем, что трансмигрируем в разные тела и, соответственно, попадаем в разные семьи. И кто является нашими предками в этом смысле? Да, когда мы вот поклоняемся и что-то предлагаем портретам наших усопших предков, это одна и та же душа делает. И вот какая связь между душой и вот этими предками непосредственно в данной форме, когда мы существуем. Я понял вопрос. Да, я понял вопрос. Харе Кришна, Матаджи. Дело в том, что вот когда мы находимся в данный момент, данное это вот нынешнее тело, какое вот этот по карме, какой у нас мы имеем связь с этими каналами, она действует. Так мы имеем რომ ამ სკოლაში როცა ვართ, რა კავშირიც გვაქვს იმ არხით მოქმედებს. Когда мы меняем тело на другую, это уже мы переходим на другую лад, на другую вот этот русло. В этом канале где у нас получается какую-то защиту. როცა გადავდივართ სხვა სხეულს ვიღებთ, უკვე ამ არხიდან გვეძლება დაცვა. Ну, на самом деле, все они временные, они не полноценная защита. Потому что ეს დაცვა დროებითი არ არის სრულყოფილი დაცვა. Нам не стоит полагаться на эту защиту. ჩვენ არ უნდა გქონდეს ამ დაცვის იმედი. Поэтому Кришна держит своим месяцем полным говоркам 7 дней, чтобы мы сначала вот да, не надо там, ну, думаем, ну, лучше у кого-то будем прибежище просит. Он говорит, ну, хорошо, стойте, подождем, потом мы видим, что на самом деле не получается, мы бегаем туда. Второй день уже кто-то более такой, ну, более продвинутый, они как, ну, просит у Индра, ну, давай, Индра, давай, все, хватит уже. Или какой-то
астрологию там ищет, вот планета туда придет, то есть все. И Кришна говорит, ну, посмотрим, посмотрим. И второй день уже, вторую часть, и третий день, третий. Вот таким образом, это на самом деле символизирует именно 7 дней, вот этот 7 ложный источник, который мы просим прибежище. ამიტომაც უწევს კრიშნას 7 დღე მდგომართანა რომ გვეჩვენოს რომ ჩვენ სხვადასხვა ადგილას ეძებ დაცვას, თუმცა ეს ყველა დაცვა მე შემიძლია მოგწე. Харе Кришна, очень надо, Прабху, мои поклоны. Харе Кришна. Ну, вот это, я насколько знаю, Петрилок, она особая планета, она райская планета, и туда не обязательно все наши предки там, и туда не так легко попасть, на эту Петрилоку. А если даже попадают, ну, они знают, какой образ жизни в течение жизни ведут, и потом у них огромная зависимость от своих детей, которые, если определенные подношения делают, то они могут продолжать там находиться. Но когда это подношение прекращается, то они оттуда уже уходят, ну, падают. И поэтому очень сильная такая была раньше, вот, которая и по сей день осталась. Очень важно иметь в семье сына, который бы продолжал это все, делал, и эти молитвы, эти подношения, благодаря которым они могут находиться на этой планете. До наших дней вот это все осталось, но теперь просто осталось, что очень важно и престижно иметь сына. Но почему, непонятно. А вот они, именно сыновья, могли делать подношения. Но мне самой было непонятно вот это все. Вроде они же перекочевывать не остаются. И не обязательно, что наши там предки там. И просто единственное, как вы всю лекцию говорили, понять, что мы единственным служением Кришне можем помочь своим предкам. Спасибо, вот вы одно это сказали насчет этого. Если мы осознаем себя, если мы поймем реально, кто мы, а мы слуги, да, тогда уже реально будем искать Господа, будем понимать, а кому мы служим. Спасибо большое. Вам спасибо. Да, верно, совершенно верно. Да. Простите, Вишну Шакти, мы без очереди. Давайте, вы тоже говорите. Харе Кришна, дорогие преданные, примите мои поклоны. Кришна Прана, спасибо вам за лекцию. Вот вы, собственно, ответили на мой вопрос вот в этом ответе, поскольку я хотел спросить, что вот этот стих, он о том, что никакие материальные ресурсы, никакие материальные богатства, никакие приобретения, вообще никакое обращение к Махамайе не может защитить дживу от асурического сознания. Оно у нас возникает, оно генерируется, поскольку мы контактируем с материальной энергией, а она нас обуславливает. Вот. И возникает вот эта цепочка, которую во второй главе Кришна рассмотрел в Бхагавад-гите, 62-63 стих, когда у нас само собой возникает вожделение, и там приводит к целому ряду последствий. Вот поэтому вот это асурическое сознание, оно бич буквально и человечества, особенно в Кали-югу. Мы видим вокруг, что человечество деградирует очень быстро. Вот, и как от личностной деградации, так и до взаимоотношений между государствами. Когда можно прийти в чужое государство и отнять то, что тебе не принадлежит, опираясь как раз на материальную силу. Вот. Но я хотел спросить, если мы знаем этот механизм, то какова здесь защита? Это же стих о нас. Хираньякашипу – это как бы проекция нашего сознания. И я хотел узнать у вас, какова здесь защита. Вы говорили всю лекцию о защите, разных родах защиты, и вот буквально ответили, что 7 дней Кришна держит, а это буквально означает, что мы должны надеяться только на Кришну. Вот, поэтому, да, вот этот механизм, они все рушатся, если мы обращаемся к Кришне. Спасибо большое. Харе Кришна. Харе Кришна. Да, еще просто Харе Прабхуджи. Спасибо за такое выражение, за такое понятие. И дело в том, что просто время очень сжимало нас. Я хотел сказать, что
И для нас просто пришел сам Шри Чайтанья Махапрабху, и он оставил для нас Харирнама, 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 Айва Кевалам, Калау, Настева, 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 Катраньята. Вот сам Господь Кришна пришел и нам конкретно показал, как нам действовать и иметь такое вот прибежище. Потому что у нас нету такого достоинства. В тот раз речь шла про Груба Махараджа и так далее. Да, но Шрила Прабхупада говорит, это не наш путь. У нас нет достоинства такое, чтобы мы себе имели такую силу, возможность и так далее. И обрели такую возможность встретиться с Богом. Ну, мы очень такое, очень хрупкое, очень вот слабые, совсем слабые. Чуть-чуть там, не знаю, ветер дует, уже все, у нас что-то болит. Поэтому единственный, который способ сам Шри Чайтанья Махапрабху пришел и оставил для нас, это на самом деле, с одной стороны, очень удача, чтобы вот с таким легким путем мы сможем достичь те вещи, которые миллион аскезов, вот миллион лет мы совершаем есть аскезы, мы не смогли достичь. Это на самом деле милость. Вот смотрите, какая милость. Это очень большая милость. Даже его, знаете, как я сравниваю? Если у нас вот материальное тело болит, так кто-то помогает, лечит, мы очень благодарны, мы готовы все давать, чтобы мы лечили. Или у нас какой-то умственный отсталость, или, не знаю, какое-то вот знание, да, получаем, мы даем какое-то, это более тонкое, да, то есть дает, чтобы мы выздоровели. И мы готовы все давать. Ну, представьте, кто лечит нашу душу, вот наш дух лечит, это который мы являемся это. Поэтому, это ни с чем не сравнивается вот ценность Шрила Прабхупады. Хоть эта земля была бы бриллиантом, да, не сравнивается с Шрила Прабхупадой. Он нам такой вот этот, так лечил он нас. Даже невозможно его понять, что, зачем он пришел и каким образом он вот нас, нашу душу он лечит. Это, нам надо просто понять это и следовать по стопам садху. Тогда мы станем самым удачливым. Все, спасибо, огромное спасибо. Вайшнавананда. Хари Боль, Хари Кришна. Харе Кришна. Hare Krishna. Vaishnavananda Prabhu ki jai. Шрила Прабхупада ки джай. Хари Боль. Jai. Хари Hare Krishna. Харе Кришна. Спасибо большое. Рампарадж, Ки джай.